Зал, потолок с вытяжкой и стены все завершены. Это уже ламинат уложен на стене. Вся стена в ламинате. Укладывается боковина и приступает к настилу уже полов. Выходим из большого зала, идем в хореографический. Хореографический. Здесь все полы сделаны, раздевалки сделаны. Вытяжка и потолки тоже сделаны. Осталось делать за ламинатом и установка зеркал и гимнастической. Сереж, что здесь будет за разводка у нас? Ну это узел, тут у вас счетчик Холодной воды. Холодной воды, вот у вас входной счетчик. Ну тут мне просто освещение озадачили. И здесь типа кудавок еще можно сделать, да, двухэтажных. И тут вот тоже поставили светильник. Угу. Это не будет заделываться, я так понял. Старые вентиляционные. Да. Вот знаете, вот просто раздевалки освещение надо. Обязательно, чтобы выключали, если можно, выведи сюда. Сюда? Да. Или куда ты их выведешь? В раздевалках? Да, кабель каналом, блядь, надо выключать. Тогда в раздевалках. Только они будут внутри. Хорошо. Ну, Ну пришли, включили, ушли, выключили. Так, и идем в вентиляционную. Вот эта дверь будет нумероваться после завершения установки вот этого гигантского устройства. Это кондиционирование и вентиляция, которая входит частично в стену хореографии и будет охлаждать даже в самую жару весь зал и хореографию. А до скольки она будет охлаждать зимой? Летом. Ну, летом, да. Перепад делает температуру где-то порядка 10 градусов. То есть, если, допустим, на улице 35. То 25 она подает. Понял. Спасибо. Да, пожалуйста. Там идет не 1, 20.